Здравствуйте, у меня гадание для рыб на сентябрь 2022 года. Да, лето красное мы пропели, наступает тот самый момент стрекозы. Сентябрь, безусловно, это начало нового учебного года, нового бизнес-года. Это время, когда вот уже понятно, чего мы стоим, чем мы занимались в первой половине года. Время урожая, поэтому во многом вот такое вот итоговое. Я надеюсь, что ваш сентябрь вас не разочарует. И вы знаете, у меня есть коллекция винтажных украшений. И вот для рыб я выбрала сегодня, мне кажется, наиболее подходящий. Это вот такой вот ошейник с шипами. Посмотрите, какой он красивый. И шипы какие крупные и острые. Почему именно рыбам подходит такое украшение? Потому что, вот мне кажется, именно оно подчеркивает двойственную натуру рыб. Вы понимаете, да, что рыбы, вообще знак рыбы, это две рыбы, которые плывут в противоположные стороны. Поэтому все представители вашего знака имеют всегда очень разнонаправленные желания, а соответственно очень разный в разное время года, в разное время даже суток характер. Вот. И вот этот вот ошейник с шипами, посмотрите, это с одной стороны, безусловно, красиво и нежно, потому что, это вот такое вот украшение под шею, которое явно привлекает внимание и носителя своего, к своему носителю, да, привлекает внимание. А с другой стороны, это шипы, да, вот это как роза с шипами, также и ожерелье с шипами. То есть смотрите, но руками не трогайте. Мне кажется, это девиз всех рыб. Нравится вам, как вам кажется, вам подходит такое украшение? И для вас, дорогие рыбы, Таро «Следование ангелам». Карты с очень-очень детальными, красивыми, выразительными картинками. И самое главное, что здесь, вот посмотрите, какие портреты, какие глаза. Буквально на каждой фигурной карте можно рассмотреть человека, увидеть кого-то из знакомых или кого-то из известных личностей. Их интересно рассматривать, и я надеюсь, что вам интересно будет также рассмотреть свой собственный сентябрь. Традиционная схема расклада – это 12 домов. 12 домов зодиака для тех, кто впервые эту формулу слышит. Когда-то давно, как считается, 5000 лет назад, древние астрономы, астрологи разделили нашу жизнь на 12 кусочков сегментов. Вернее, нет, не так все было. Сначала они разделили на эти 12 кусочков вот видимую часть небесной сферы, эклиптику так называемую. Каждый кусочек оказался в проекции какого-то созвездия из 12 зодиакальных, из эклиптических созвездий, да, вот. И потом оттуда родилась вот эта система о том, что жизнь человеческая всегда состоит из 12 домов, и как бы широко вы ни жили, или как бы наоборот, может быть, скучно, все равно это 12 домов, даже для, скажем, Александра Македонского или для какого-то занудного, не знаю, там, клерка, все равно это 12 домов. То есть жизнь может быть разной, но все равно все проявления эмоций, жажды, чувства, люди, слава, все укладывается в 12 домов. Вот такая универсальная история. И мы как раз, я сейчас вам расскажу, что вас ждет в сентябре. Да? Сначала первый дом. Начинаем мы с вас. Посмотрите на себя внимательно в зеркало. Или, если в зеркало вы уже насмотрелись, каким-то внутренним глазом. Как вы себя сейчас чувствуете? Как вы себя цените? Нравитесь вы себе или нет? Планируете вы в сентябре сильно себя менять? Например, внешне или внутренне, надеюсь, морально, интеллектуально? Вот все ваши начинания связаны именно с собой. Или, например, это может быть ваш план, да,
какой-то свой талант явить миру, наконец-то его откопать и заняться, показать, да, пойти учиться или, ну, в общем, как-то себя проявить. Вот все первое, второе, третье, пятое, десятое, связанное с собой, может очень кризисно, резко и болезненно не получиться, потому что десятка мечей здесь выпадает. Ох, это может быть серьезное даже предупреждение, даже какой-то совет вам приготовиться к переживанию вот о себе. Ну ладно, если вы обойдетесь тут малой кровью, да, допустим, переживание о вашей внешности, о своей внешности. Может быть, действительно неудачно пострижетесь, да, или смену имиджа какую-нибудь сделаете, дорогостоящего гардероба, и вам это абсолютно не понравится. Но смысл карты болезненный, разрушительный и вместе с тем оптимистичный. Карта это говорит, что ваше физическое тело и все, что с ним связано, и ваши какие-то ментальные или нравственные установки в сентябре поменяются. И это будет неожиданно и больно, но это уже нельзя отменить. Но поменяетесь вы, конечно, к лучшему для того, чтобы наступили, ну, как бы лучшие времена. То есть, чтобы по-другому жить, по-другому видеть себя, по-другому чувствовать. Десятка мечей, кстати, может быть довольно странная и опасная карта для здоровья. Для здоровья. Поэтому вот все, что касается физического тела и вопросов здоровья, присматривайтесь к этому, будьте аккуратны. Может быть, я даже вам не советую в связи с этой картой что-то такое с собой делать. Что-то такое с собой делать, сильно вмешиваться в свое здоровье, в свой организм, физический какой-то свой статус. Далее второй дом. Второй дом – это ваши заработки, ваша повседневная финансовая жизнь. Это сколько вы зарабатываете и сколько вы тратите в течение одного месяца. То есть такие вот некрупные суммы сюда попадают. И в целом вот второй дом описывает вашу просто привычную, рутинную, повседневную жизнь. Хватает вам денег или нет. И, естественно, здесь же карты дают советы, тратиться вам или экономить, ждать ли вам полезных людей или, наоборот, злодеи какие-то хотят вас обобрать. А здесь появляется король жезлов. Фигурная карта, поэтому обратите внимание на человека, связанного для вас с деньгами, заработками. Этот человек приходит в вашу жизнь или, возможно, ее покидает. То есть это может быть, знаете, король жезлов и как новый начальник, который приходит, является вам деньги платить. Так, это может быть и старый начальник, который уходит, а прежде вам не платил. То есть, понимаете, да, какие-то поступки, перемещения вот определенного человека, это мужчина среднего возраста, прямо очень влияют на ваши деньги. Если вы в поисках источника финансирования, да, денежного источника, то король жезлов это может быть ваш новый работодатель, действительно. Вот. В целом же карта активная и очень мощная, энергичная. Это и ваш портрет отчасти. Король жезлов говорит, что вы будете стараться ради денег, ради заработков, вы будете хотеть зарабатывать, и вы будете ощущать в руках эти возможности, вот эту вот силу. Это и начало нового денежного проекта, и продолжение старого. Карта советует обращать внимание на активных людей, которые могут как-то поспособствовать развитию вашего кошелька, наполнению вашего кошелька. И карты советуют с большим энтузиазмом и рвением браться за любые денежные дела. Это могут быть и сделки, купля-продажа чего-то, если пока мы не говорим о чем-то сильно таком вот большом и крупном. Но такие крупные жезлы, вот мы часто об этом забываем, это все-таки карты очень эгоистичные. В том числе и король жезлов вам советует в денежных делах поменьше альтруизма, который свойственный вам, вашему знаку, побольше преследуйте свои интересы. И еще крупные жезлы – это часто необходимость в чем-то себя показать не с лучшей стороны. То есть, может быть, даже не поссориться, не поругаться, но показать, например, начальнику наконец-то, что вы тоже хотите кушать иногда. Может быть, проявить алчность даже какую-то. Далее ваша повседневная жизнь.
А третий дом, друзья, ваше окружение, дорога, дороги, которыми вы ходите, ваш автомобиль, покупки каждого дня. Девятка пентаклей – хорошая, очень системная, упорядоченная карта. Она говорит, что никаких стрессовых изменений, никаких принципиальных перемен по третьему дому не случится у вас в сентябре. Это хорошо для тех, кто хочет избежать перемен, да. И это, наверное, не очень хорошо, если вы как раз ждете, что у вас поменяется место жительства, что у вас поменяются друзья, состав, знакомые там, вот, и так далее. Скорее всего, нет. Все-таки девятка пентаклей, карта очень-очень статична. Она говорит, что у вас все будет хорошо и с гардеробом, и с питанием, и с машина будет хорошо ездить ваша. И друзья вас не удивят, не разочаруют в это время. Но все абсолютно останется на своих местах. И, кстати, эта карта и советует вам именно сохранять все на своих местах. То есть не надо особо как-то торопиться что-то менять. Пусть все, даже наоборот, нужно... Это карта энергии сохранения. Все сохраняйте, ни от чего не отказывайтесь. Карта не советует вообще резких движений вот в повседневной жизни совершать, то есть не ссориться с людьми, например, ну и не мириться внезапно вдруг под наплывом, да, каких-то чувств. Далее четвертый дом, дом, квартира, недвижимость, место, где вы живете. Тоже девятка, но это девятка жезлов, также близкие родственники. Ради дома, ради родственников, ради вообще нужд семьи вам придется стараться и совершать даже какие-то подвиги. Карта, ну опять же девятка, то есть тоже довольно статичная. Она не говорит, что у вас поменяется, например, место жительства или принципиально состав семьи сменится. А девятка жезлов говорит только, что вам придется стараться, а уж в каком смысле стараться, физически ли, да, какой-то ремонт, сравнимый с подвигом, придется совершить. А может быть, ваши старания эмоциональные, нравственные. Вы стараетесь, например, поддерживать мир в семье. Или у вас молодая, новенькая семья, вы недавно съехали с любимым человеком, и вы тогда стараетесь, каждый день стараетесь наладить, настроить очень правильные взаимоотношения в семье. Может быть, у вас ребенок маленький, тогда ваши подвиги дома, ну, нам всем понятны и объяснимы, потому что с ребенком каждый день, год за два, да, считается, каждый день каких-то подвигов требует. И девятка предупреждает рыб, что потрудиться придется. Такая проверка на прочность. Это карта личной силы вам выпадает. Придется потрудиться, но не бойтесь, чем больше возьмете на себя, тем больше у вас получится, тем потом сможете больше гордиться. Кстати, с девяткой жезлов, возможно, вам придется и по инстанциям побегать, по вопросам, которые связаны с домом, недвижимостью, что-то оформлять, справки, бумаги, договоры. Карта советует, да, верить в себя и видеть цели, не видеть препятствия. Так. Далее мы добрались до любовной темы. Это любовь, романтика, романтические переживания и ваша личная жизнь. Пятый дом. Семерка жезлов. Кстати, очень схожая по значению с девяткой жезлов во многом. Применительно к любви семерка жезлов часто описывает конкуренцию, но часто такую вот вымышленную. То есть это конкуренция, конкуренты, которые вам кажутся. Да? Как вот эти вот герои мы здесь не видим, врагов вот этого мальчика, да? Мы видим только их оружие, которое торчит из ямы. Точно так же и здесь. Семерка жезлов говорит, что вам придется обороняться, придется спорить, придется ревновать или даже озвучивать свою ревность, то есть активно конкурировать, спорить с кем-то. Эта карта очень беспокойная, на самом деле не вредная и не такая уж плохая, но именно хлопотная. То есть, что меня, вот спросите сейчас, что меня ждет в любви в сентябре? Вот спросите, а я вам отвечу. Хлопоты вас ждут в любви в сентябре. Вам придется о любви, об отношениях или о вашем одиночестве, о новом знакомстве или о восстановлении прежних отношений вам придется именно хлопотать. Причем в обстановке плохой видимости. Когда вы не понимаете, например, партнер ваш, который скрылся за горизонтом, выбрал он уже другую,
или других, развлекается в компании других, или по-прежнему грезит о вас и оплакивает ваши любовные отношения. То есть вы палкой-то размахиваете, но бьете ею по воздуху, потому что не понимаете, есть ли угроза, велика ли вероятность какого-то взаимного встречного нападения. Что семерка жезлов рекомендует вам в вопросах любви? Вот в принципе такую позицию, посмотрите, здесь какое лицо выразительное, да, у героя. Вот. Явно он неспокоен и настроен недружелюбно. Карта советует вам активность. Сейчас любые действия лучше, чем никаких. То есть вот, все, что вы хотите, там спасти любовь вслед за, естественно, руководствуясь моими инструкциями из рубрики «Вопросы и ответы», да? Или вы хотите привлечь чье-то внимание, чтобы у вас новая любовная история завязалась, да? Вам вот нужно проявлять максимальную активность. Скорее всего, большая часть из этих хлопот, да, будут пустыми, совершенно напрасными. Но сейчас это все равно надо сделать. Надо побегать, надо поговорить, надо подсуетиться, надо вот много всего. Это не очень хорошая карта для любви, скажу я вам. Она такая, ну, действительно беспокойная и, в общем, ничего, никаких плодов, результата не обещает. Но если не побегаете, тогда уж его точно не будет. Вот так. Далее вдруг неожиданно у нас появляется старший аркан в 6-м доме. Это ваша работа. Работа новая или та, которая есть. Отшельник, уход. Отшельник. То есть здесь есть слово «шел». Понятно, что здесь предполагается путь. И вот наш герой освещает фонариком свою дорогу, которую на самом деле не видно, и куда-то отправляется. Ну, отшельник действительно многим обещает начало пути. Но здесь мы только по одной карте для каждого дома достаем. Поэтому этот путь может быть для вас уход с работы. С одинаковым успехом, кстати. Когда нет соседних карт, с одинаковым успехом. Это может быть ваш такой спокойный, обдуманный, абсолютно, ну, такой вот серьезный уход с работы, который предполагался. То есть тоже ничего неожиданного нет. Вы просто уходите на пенсию или в свободное плавание, хотите быть свободным художником. Может быть, вы в принципе выходите замуж и бросаете работать, потому что в противном случае зачем это нужно вообще. Вот. А для кого-то этот же кто-то, вы в качестве этого отшельника выступаете на путь и начинаете работу. Во всех случаях, в чем смысл карты вот такой глубинной? Начало пути или окончание пути. Вот эта дорога очень обдуманная, такая выношенная, выстраданная, очень по судьбе, очень, как бы, ну, знаете, с философским смыслом глубоким. А главное, что это дорога надолго. И вы по этой дороге должны куда-то прийти. Поэтому если у вас в сентябре начнется вот вместе с этим отшельником под ручку, да, новая работа или вы новое дело, новый бизнес откроете, то готовьтесь, что просто так соскочить быстренько у вас не получится. Эта история, пришедшая к вам в профессиональном или в бизнес-смысле, пришедшая в сентябре, очень надолго с вами задержится. Вы на этом пути должны прийти куда-то. Вы не можете свернуть, вы не можете остановиться, вы не можете вдруг взять обратный курс, заднюю включить. Да? Вам нужно будет идти только вперед и куда-то прийти. То есть если вы в сентябре выйдете на новую работу, а это очень даже может быть с этим старшим арканом, то вам нужно будет этот путь определенно пройти, например, от одной должности к другой, от низкой до высокой должности, или путь в обучении. То есть это тогда узнавать там секреты мастерства, учиться, погружаться в профессию и так далее. То есть все всерьез и надолго. И, кстати, также, если вы уходите с работы в сентябре или бросаете бизнес, то тоже надолго. Это по отшельнику не будет перехода, знаете, вот такого мгновенного из одного офиса в другой, например, уходите с одной работы и выходите тут же на другую. Нет. Здесь даже другое настроение, как говорится, не
Ну, не для того вы у психотерапевта лечились, чтобы сразу же через 2 недели себе нового какого-то начальника самодура найти, понимаете, да? То есть это уход с работы куда-то уже вообще в другим берегам, каким-то другим занятиям, какому-то в другую историю вашей жизни. Может быть, даже вы просто соберетесь куда-то далеко переезжать, поэтому не будете новую искать работу. Интересная карта, есть о чем подумать. И даже сейчас, когда вы смотрите это гадание, наверное, отшельник просит вас включить вот эту вашу великую интуицию рыбную и вообще попробовать философски, абстрактно, как-то отстраненно свою работу оценить, все, что вы от нее ждете или можете получить, нравится она вам или соответствует ли она вашим талантам и вашим каким-то мечтам. Далее. Партнерский дом, партнерство. Одним словом, 7-й дом сюда попадает как счастье в браке, то есть это ваш муж буквально. Вот, например, вы можете сюда задать вопрос, как будет себя вести мой муж в сентябре. Сюда попадают и любые другие партнерства. Это бизнес, друзья ваши какие-то, коллеги по работе, если вы тесно сотрудничаете. В общем, все люди, от которых, давайте так, зависит ваша жизнь. В чем-то, в деньгах, в чувствах, в планах, там, я не знаю. Вот. Здесь нет немножко шире набор этих людей, чем вот 3-й дом, где мы про друзей говорили. Да? Карта Луна вам выпадает, старший аркан, и очень-очень неоднозначная. Карта Луна преисполнена эмоциями. Это эмоции. То есть вас ждут очень выразительные именно эмоции, чувства, связанные с любыми партнерствами. Это любовные отношения романтические. Или даже пусть это дружба какая-то, значимая в вашей жизни. То есть очень много эмоций. Столько, сколько может быть в этом партнерстве и не нужно. Посмотрите, вот поближе рассмотрите вот эту вот карту, да, какие-то чудовища здесь выскакивают. Так она довольно страшновато выглядит. В буквальном смысле Луна обещает вам из плохого крупный обман от человека, который рядом, от которого вы как-то зависите. Крупный обман или обманывает вас, или обманывается сам. То есть, знаете, здесь хоть портрета нет, но Луна все-таки отдаленно говорит про то, что партнерства ваши в сентябре неявные, какие-то очень такие размытые. Луна может описывать обещания, хоть и большие и очень заразительные, желанные для вас, но все-таки очень и очень пустые или даже обманные. Она говорит, что на партнерские отношения сейчас опереться нельзя. Вы не можете опереться на лунный свет. Вы не можете, здесь некуда опереться, видите, здесь какая-то пучина с чудовищами, да. Это карта очень сложная для партнерских отношений. То есть амплитуда, конечно, большая. От самого худшего, это вас серьезно ваш партнер в бизнесе обманет, отсюда и вот ваш уход, да, тогда складывается. Обманули, и я ухожу, мне тут больше нечего делать, да. До, может быть, мелочи какой-то, что вам просто ваш напарник на работе что-то не договорит. Родится тайна, из тайны потом родятся всякие противоречия, непонимания между людьми и так далее. Поэтому обратите внимание, все очень зыбко, не опирайтесь на партнера. Просто совет такой, не опирайтесь на партнера, непонятно, на кого тогда опираться, потому что на себя тоже не обопрешься особо, потому что вы вон с вами что. Ищите ориентиры, маяки, буйки в каких-то других местах, непонятно, правда, в каких. И королева мечей, злодейка, соперница, недоброжелательница, выпадает вам в 8-м доме. 8-й дом – это большие деньги и разные критические ситуации. То есть можно сказать, что ведущей критической ситуации сентября для рыб станет злоба или зависть какой-то женщины. Вам придется это заметить, вам придется, кстати, с ней не ругаться. Конфликта открытого я не вижу, это не открытый конфликт. Это именно
злодейство, которое, может быть, даже под личиной идет помощи или под личиной заботы, под личиной какой-то доброты. И эта злодейка, безусловно, причастна к вашим деньгам, к каким-то крупным сделкам, к вашему имуществу. В общем, она не просто так, это, знаете, не какая-то случайная подружка, с которой вы разговариваете. Нет, это женщина, с которой вам неизбежно приходится общаться, потому что она родственница или она у вас на работе. И вам неизбежно приходится испытывать, нести ее вот это вот вмешательство, ее вредность, ее зло. Вмешательство в основном идет в финансовые вопросы, но от этого ничуть не легче. Ничуть. То есть вы можете просто с чьим-то очень острым непониманием столкнуться вот именно в деньгах, в крупных каких-то деньгах. Но не более того, понимаете, тут тоже нужно различать. Это не старший аркан. И какой-то большой потери тут нету. Ну да, кто-то против. Баба Яга против, как всегда. Но это все равно только эмоции. Если кто-то к вам плохо относится или не желает вам правильного достатка, то ну пусть это будет его проблема, правда. Далее, все, что далеко от вашего дома, от места, где вы живете, да, это 9-й дом, дальние дороги, учеба и вера, король кубков. Король кубков в 9-м доме обещает очень многим женщинам-рыбам иностранного жениха. Вот это очень хорошо, ну, вдохновляющий, да, прогноз, наверное, если вы ищете любовь свою в интернете. Где-то далеко, не в друзьях, потому что друзья были здесь. Это не муж ваш, это не у вас дома, это не у вас на работе. Где-то вот, знаете, ну, абстрактно далеко, или ментально, или социально, да, далеко есть человек, который испытывает к вам чувства. И он эти чувства показывает. То есть, например, вот если какой-то жених-иностранец у вас есть или появится в сентябре и будет будет признаваться вам в любви, то он вот и должен быть здесь, в 9-м доме. А также сюда же попадает все общение, связанное с вашей учебой. То есть король кубков это может быть и какой-то учитель ваш, какой-то учитель, который вам очень понравится, но верить ему или нет, тут тоже довольно спорно, потому что и король кубков не самый надежный персонаж в колоде, плюс луна мелькала здесь, поэтому там вот разбирать, ну это интуитивно должно быть. 8 мечей в карьерных делах выпадает. Посмотрите на картинку, и вам сразу все будет понятно. Карта это описывает несвободу и какое-то очень-очень сильное давление. То есть на работе отшельник, то есть какие-то перемещения, уход, приход, а в карьере давление, интервенции и невозможность свободно выбирать, где-то вы остаетесь или куда-то идете. 8 мечей, конечно, тоже карта очень настроенческая. Она тоже не описывает открытого конфликта, но она говорит, что ваши карьерные решения или какие-то, карьерные решения вы будете принимать под давлением людей и обстоятельств. Никакой речи о вашей доброй воле тут нет. А то мне, кстати, довольно часто приходится людям, в приватной беседе, на подобные вещи раскрывать глаза, потому что мы вот так выращены, мы почему-то так воспитаны, это западная философия наша. Нас часто вводят в заблуждение, мы думаем, что мы очень многое выбираем. И мы спрашиваем звезды и карты, вот выбрать мне эту работу или нет, выбрать мне того человека или нет. Мы забываем про то, что другие люди вокруг нас тоже выбирают, и ангелы, и обстоятельства выбирают. И все они в совокупности чаще правее, сильнее, и их выбор важнее, правомернее, понимаете, а нам ничего не остается. Поэтому если вы сейчас что-то выбираете, связанное с карьерой, да, например, соглашаться вам на новую должность или нет, вы лучше присмотритесь, а есть ли она, эта новая должность, и есть ли у вас этот выбор, потому что вы, может быть, обязаны согласиться на эту новую должность, потому что иначе вы просто останетесь без работы, например, на улице. Тогда очень отшельник объясним здесь. Надо избавляться от давления, надо избавляться, пока ситуация не стала хуже. Далее, 11-й дом – это неизвестное знакомство с
Знакомство с незнакомцами, так это назовем. Вообще все люди, которые не ваши друзья, не партнеры, вы до них не можете руками дотронуться, потому что это неприлично. Это все 11-й дом. Общественная жизнь, деятельность, ваши контакты в соцсетях, слава, популярность, известность. Ну, фигурная карта, королева Пентаклей здесь появляется. Говорит о полезное знакомство с какой-то очень уверенной, спокойной женщиной вас ждет. Вот. Ну и вообще, одно знакомство с уверенной, полезной женщиной, множественные знакомства, которые как бы открывают вам дверцы, воротики в новую финансовую жизнь, в новые какие-то финансовые возможности. То есть королева Пентаклей в 11 доме говорит, что если вы хотите, ну помните, да, что доходность, благополучие вообще материальной жизни человека всегда зависит от того, насколько он интегрируется в социум. Поэтому вас месяц ждет, ну, такой, в общем, разный, переменный. Не могу сказать, что самый спокойный месяц этого года, да. Вот. А не игнорируйте, знакомьтесь с новыми людьми. Польза в виде новой работы или новых заработков идет от тех, кого вы сейчас не знаете, кого не называете друзьями. Далее, самое актуальное для рыб 12-й дом – это подсознание, сны, тайны, муки творчества. Ну, не знаю, огненная карта, как фонарь, как пламя освещает эти потемки вашей души, рыцарь жезлов. В общем, карта хорошая, говорит, что ну, переживания будут явно в этом месяце, но вы слишком сильно, что называется, не загрузитесь. Подсознательная жизнь ваша и сны ваши чисты, все равно направление для деятельности, для жизни очень понятное у вас. Знаете, что делать, бодро игнорируйте препятствия, очень без лишних розовых этих очков или линз смотрите в будущее. Вот такой вот вас ждет сентябрь, насколько мы могли оказаться для вас полезными, раздали тут советы. Самый главный совет – это центральная карта двойка Пентаклей. Двойка Пентаклей – карта динамического равновесия. Вот видите, она тут жонглирует то ли двумя пентаклями, то ли это ангелочек тоже у нее тут присутствует в инвентаре. Но двойка Пентаклей призывает вас, это совет, конечно, да? Она призывает вас легко, весело, очень бодро и в целом равнодушно относиться к тому, что происходит вокруг. Потому что все-таки вот судьбоносных решений, что называется, почему я говорю легко? Вообще призываю часто людей и к себе, и к жизни относиться легко. Потому что вот видите, в сентябре таких важных именно судьбоносных решений, от которых зависит ваша дальнейшая жизнь, вы не принимаете. Вам не выпала ни одной карты про выбор. И это прекрасно, потому что ответственность за ваше будущее на себя пока берут другие люди, или ангелы, или звезды. А вы сейчас решайте проблемы каждого дня. Устраняйте дефицит чего угодно, времени, эмоций, денег, людей. Устраняйте дефицит именно в масштабах суток. Если утром чего-то не хватает, просто постарайтесь, чтобы к вечеру у вас это уже было. Вот. И она описывает, как раз сказала про выбор. Вот эта карта про выбор. Но он такой должен быть легкий и очень коротенький. Не загадывайте сильно в будущее, не смотрите, потому что вот сейчас с такими картами в сентябре у вас четкая картина будущего, даже среднесрочного какого-то на полгода, не нарисуется совсем. У вас все будет все-таки очень разное. Много будет непонятного и много открытых будет гештальтиков тех самых, да? И не удастся их пока что закрыть в этом режиме. Поэтому живите настоящим, решайте проблемы только текущие какие-то. Я бы хотела еще прояснить один вопрос, связанный с любовью для одиноких рыб. Если вы сейчас одиноки, но хотите с кем-то познакомиться, вот к 5-му дому давайте еще из колоды «Золотое Таро» достанем одну карту, поясняющую. Есть ли у вас новое романтическое знакомство в это время?
еще одна. Семерка. Видите, здесь семерка жезлов была, да? Семерка выпадает. Не думаю. Нет, наверное. Ну, по крайней мере, с достоверностью, с уверенностью карта вам нового такого прямо вот увлекательного романтического знакомства не обещают все-таки. Потому что семерка жезлов — это хлопоты с тем, что у вас уже есть. А семерка пентаклей — это тоже то, что у вас уже есть на сердце и в жизни. Только еще из какой-то досады. Много пустого. Ведь я сказала, пустые хлопоты. А семерка пентаклей — это тоже пустые хлопоты. Только лишь, ну, это просто карта позлее и пободрее, да. А семерка пентаклей говорит, что в любовных делах, в том числе, если вы ждете нового знакомства, вас ждет вот такое легкое чувство досады, что ах, сентябрь прошел, и опять я не встретила героя своей мечты. Карта перспективная, и она говорит, что досаду свою нужно преобразовать в энергию будущего. То есть настроиться и дальше работать, дальше там, работать над отношениями или искать эти самые отношения, искать эту любовь. То есть все, что впустую проходит у вас время или усилия, помните, что это все не впустую на самом деле. Все наши усилия абсолютно высшими силами засчитываются, зачитываются, и когда-нибудь по ним выдается соответствующий купон или ваучер. Спасибо.